Привет, друзья! Хочу вам рассказать интересные факты. Слушайте внимательно. А знаете ли вы, ребятки, что чихнуть невозможно с открытыми глазками? Не верите? Так попробуйте. Видите, не получилось. Так вот, или чихать нужно, или смотреть в оба глаза. Одно из двух. Следующий факт такой. Знаете ли вы, у кого из живых существ самые большие глаза? Не угадали, нет. Это гигантский кальмар. Его глаза по величине приблизительно равны футбольному мячу. Видите, какое у него зрение? Хорошее, наверное. Вот. Следующий факт расскажу вам про страусов. Вы наверняка слышали, что страусы – это глупые существа. Может, это и действительно так, не знаю, но знаю только то, что глаза у страуса по размеру больше, чем его мозг. Можете себе такое вообразить? Дальше давайте я вам расскажу про носорога. Вы когда-нибудь видели носорога? Как вы думаете, из чего состоит его рог? Ладно, не буду вас долго мучить, а сразу скажу, что рог носорога состоит из уплотненных волос. Во как! Вот так вот. И еще один факт такой. Любите ли вы поспать, ребятишки, когда нужно куда-то идти? Или в школу, например, или куда-то идти нужно? Если да, тогда этот интересный факт для вас. Дело в том, что улитки могут спать по 3 года. Вот представляете, как им неохота куда-то ходить, только и делают, что спят и спят. Вот так вот, малыши. Если вам понравилось, ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь, я буду рада. И пишите какие-то комментарии, я буду читать и принимать их, и буду еще что-то рассказывать. Вот так вот, малыши, вот так вот. Жду ваших сообщений. Всем пока. Пока.